Дорогие жители Одессы и Одесской области, разрешите вас поздравить с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым, пожелать всем мирного неба над головой, здоровья, любви и удачи во всех начинаниях. Этот год был сложный, пятый год идет война, и хотелось бы наконец-то закончить эту войну и перейти к мирному сосуществованию. А это все зависит, прежде всего, наши успехи, будущее и наша жизнь зависит от нас с вами. Поэтому мы должны рассчитывать прежде всего на себя, наши личные возможности, на окружающих нас друзей. Желаю вам еще раз мирного неба над головой, здоровья, удачи во всех начинаниях.